Сборы от кашля, авторский, 200 рублей. Для приготовления авторского сбора от кашля будут использованы следующие ингредиенты. Первое. Чага – гриб, который содержит большое количество антиоксидантов и противовоспалительных веществ. Он помогает укрепить иммунную систему и уменьшить воспаление в дыхательных путях. Второе. Ламинария – морская водоросль, которая содержит много йода и других полезных веществ. Она помогает укрепить иммунитет и улучшить работу щитовидной железы. Третье. Мох растения, которое содержит много витаминов и минералов. Он помогает улучшить кровообращение и укрепить сосуды. Четвертое. Апельсин – фрукт, который содержит много витамина Е и других антиоксидантов. Он помогает укрепить иммунитет и бороться с инфекциями. Пятое. Чабрец – трава, которая содержит много эфирных масел и других полезных веществ. Она помогает уменьшить воспаление в дыхательных путях и облегчить кашель. Шестое. Липа – дерево, которое содержит много флавоноидов и других полезных веществ. Оно помогает укрепить иммунитет и уменьшить воспаление. Седьмое. Кедр – дерево, которое содержит много эфирных масел. Оно помогает уменьшить воспаление и улучшить дыхание. Восьмое. Можжевельник – кустарник, который содержит много эфирных масел и других полезных веществ. Он помогает уменьшить воспаление и облегчить кашель.